Русская народная сказка «Петух и собака». В некотором царстве, в некотором государстве, недалеко, не близко, ни высоко, ни низко, а там, где уродились, там же и сгодились. День-деньской трудились, ели не ели, а спать затемно ложились. Жили старичок со старушкой, и жили они в большой бедности. Всех животов у них только и было-то, что петух и собака. Да и тех они плохо кормили. Вот собака и говорит петуху: «Давай, брат Петька, уйдем в лес. Здесь нам житье плохое». «Уйдем, — говорит петух, — хуже не будет». Вот и пошли они, куда глаза глядят. Целый день пробродили. Вот уж и смеркаться стало. Пора на ночлег приставать. Сошли они с дороги в лес и выбрали большое дуплистое дерево. Петух взлетел на сук, собака залезла в дупло, и заснули. Утром только что заря стала заниматься, петух и закричал: «Ку-ка-и-ку!» Услыхала петуха хитрая лиса. Захотелось ей петушиным мясом полакомиться. Вот она подошла к дереву и стала петуха расхваливать. «Вот петух так петух! Такой птицы я никогда не видывала, и перышки-то какие красивые, и гребень-то какой красный, и голос-то какой звонкий. Слети ко мне, красавчик!» «А за каким делом?» – спрашивает петух. «Пойдем ко мне в гости, у меня сегодня новоселье. И про тебя много горошку припасено». «Хорошо, — говорит петух, — только мне одному идти никак нельзя. Со мной товарищ». «Вот какое счастье привалило, — подумала лиса. — Вместо одного петуха будет два». «А где же твой товарищ?» – спрашивает она. «Я и его в гости позову». «Там, в дупле ночует», – отвечает петух. Лиса обрадовалась, кинулась в дупло, а собака ее тут же за морду цап! Поймала и разорвала. «Вот тебе и наука, лиса! Не все лови, что плывет, не все уди, что клюет».